утро, сейчас я уже иду к бассейну купаться. Завтракала хлопьями, сейчас пойду купаюсь. Верочка уже давно проснулась. Пока я немного убралась в комнате, она купается сейчас. Иду купаться к ней. Схомять. Мороженое. Зуза. Я хотя бы освежилась. Всем привет. Морской свинтус. Всем привет, я съела мороженое. Клуб анонимных мороженщиков. Утром я завтракала вафлями с молоком. Потом мне было плохо. Класс! И мы поплавали, и сейчас сидим на бассейне. Думаем, обсуждаем, куда пойдем вечером. И кушаем, будем сейчас кушать вот такие вот мармеладки, которые толкутся. Мы их ели в предыдущем году. Я очень хорошо помню, когда сидели на море, помнишь? Угу. Они очень вкусные и очень вкусно пахнут. Просто пипец. У меня банан. Кстати, я сижу в своем козырьке, который упал во время вчерашнего джет-ски. А у меня... У тебя что? Мне банан вкусно. Они все разные, кстати. У меня тоже банан. Но Алена в этом... Сегодня утром уехала в Солнечный берег. В Софию. В Софию. Да, в Софию уехала, потому что ей нужно делать документы. Такие дела. И всегда кто-то уезжает. И мы скоро уедем уже. Угу. Печально. Но что поделаешь. Какая Мы пришли красота. пообедать, кстати. Оля сделала лазанью, но сделала запекла. Я вчера ей запекла, Оля сегодня сделала, разогрела мне. Поэтому приятного аппетита, мы обедаем. Как тебе? Вкусно, красиво очень. Да, красиво я правда? Что приятного нам аппетита. Мы сейчас выбрались на прогулку с друзьями, идем. Куда идем? Куда мы идем, Вера? Идем в горы. В горы, да. Поход. Потому что вчера никто не мог угадать, кто такой экспедицию идем. И сегодня мы идем. Потому что никто не знал, кто ведет в экспедицию. Кто ведет в экспедицию? Экспедитор. Экспедитор. Экспедатор. Ну вот, идем. Буду вам снимать, если будет что-то интересное. Сейчас мы вышли немного погулять. К нам присоединились еще две новенькие девчонки. Им 15 где-то лет, но они не выглядят на свой возраст и немного странные. Если вы смотрите, извините. Это мое первое мнение. И сейчас пойдем где-то прогуляемся. Все хотят идти на заброшку, но я не хочу, и, наверное, мы туда не пойдем. Вера пошла в магазин с Катей и принесет сейчас мне мороженое и воду, и вейв. Это тот коктейльчик, который мы пили вчера. Ну что, продолжим? Сейчас я иду к бассейну, потому что там меня уже ждет Верочка, и, по-моему, наши друзья тоже уже подошли к бассейну. Наверное, сейчас купается, потому что Верочка не брала трубку, когда я ей звонила. С собой я еще взяла крем для Зары и очки. Всем привет, всем доброе утро. Доброе утро, это в 11:33. Я уже говорила. Я поняла. Сейчас мы идем с Катей и ребятами, идем куда в магазин. Мы будем закупать все для пикника. Да, у нас сегодня будет пикник, да, костер на пляже. Вот такие вот делишки. Нужно будет сейчас ходить в магазин, а потом мы еще раз ходим. Да. Потому что докупать, да. Вот так вот. Ну что, поехали. Добродетель. Кормим котиков. Мы зашли на пиццу. Сейчас пойдем. Ходили в магазин, сейчас пойдем в комплекс. Будем там сидеть. А что, один блок? Да. У меня по дням. Верочка пошла в магазин, мы сейчас идем вниз и подождем, пока она купит подружка наша попить. И будем идти домой. Уже на улице прохладно, возможно, сегодня будет дождь. Ну что, мы сейчас уже пришли домой. Сейчас будем купаться, играть, да? Катя у нас сегодня купается только на матрасе. Короче, вот такие дела. Да? А еще у нас новый оператор. Да, еще у нас новый оператор, Кирилл. Кать, как? Ставьте лайки. Добрый. Мы сейчас пришли в Меркурий скупиться. Вот такая у нас корзинка с продуктами. Сейчас пойдем, окупимся, скупимся, оплатим и пойдем разжигать костер, да? Да. Потому что смотрим, надеюсь, он не отменится, как все. Да. А если что, то мы будем разогревать это все в духовке и
поедим. Вот такая вот у нас корзинка с продуктами. Ленин на меня смотрит, бесит прямой. Будем оплачивать. Возле бассейна идут к бассейну, там меня должна застать, по-моему, если она меня ждет. А Вера с друзьями пошли в магазин, я немного не успевала собраться, поэтому я осталась здесь. Сейчас посмотрим, ждет ли меня здесь София или она куда-то ушла. Наверное, ушла. У кого-то там вечеринка на яхте, а у нас вечеринка здесь. Ну что, пойду я искать Софию. Короче, мы забрали дрова. По дороге нашли, где пекли поросенка, там его уже не было. Мы решили забрать дрова. Чтобы потом пожарить все, что мы купили. Короче, да. Короче, теперь их несем. Такие дела. Тюрьма. Жизнь в клеточку. Вот этот вот. И вот те вот ребята не дают мне выйти. Hello, hello. Я с тебе говорила, ты слышала, да? Я хочу. Ты слышала? Ты слышала, что я говорила, Да. Мама Вот тебя там отпустила? вот так же, как и тебя. Что вы добыли? Мы, знаешь, где поросенка жарят? Но Мы там дрова забрали. много? Каждый по бревну, да? Пошли. Блин, ну смотри, как красиво. Да, тусич там. Очень. С имуществом. Вот. Вот там вот людей тусич на яхте. Это все музыка у них. И мой блогер в семье. Чебурашка идет. Где наш Чебурашка? Чебурашка тащит все сюда. Что ты взяла? Приветик. Привет, Чебурашкам. Что еще раз? Тут тарелки, тут всякое для костера. Прекрасно. Для костра. О, уголь. А есть Там, мороженое? да, есть. Тоже там. Все прекрасно. Какая красивая. Что ты говоришь, красивая? Пошла продукты завезти. У нас костер уже почти готов. Давайте разжечь. Вера, получается, что очень долго в магазин ходят люди, а мы уже расстелили простыню и ждем наших друзей. Сосиски где? Мясо. Где сосиски? Здесь? Вера, где сосиски? Где сосиски? А? Да. Можно же их как палочки использовать. Не уверен, что они чистые. Можете уже для Андрюши что-то скинуть. Да, она уже кончается. Очень мало принесли рожек, но спасибо. Так все. Это нормально. Хочешь посыпать на другой? Нет. Салфетки Кать помогают очень хорошо. Ну, Лев один, ну, Тём. Скажите, хочешь же Лев? Хочешь Лев? Не хочешь Лев? Сейчас, Кирилл, хочешь прикол? Давай посмотрим. Раз, два. Ну зачем? Не делай. Вот поиграем? И я. Ты видела? Ну, это было мало? Блин, знаешь, что я не пришел? На меня ты не знаешь. Он придет вообще? Да, придет. Через костер сжигали людей. А еще мы спиздили дрова. О, хорошо. Помнишь? Да, у Кати. Я снимаю. Я что-то боюсь, что она сейчас упадет. Можешь мне пойти пожарить? Салфеток больше нет? Сама жарь, Вера. С салфетками есть? У тебя еще Что, вторую жаришь? Иди за второй пачку салфеток. Ребята. Да, Покажи еще что-то, Кирилл. давай! Кирилл. Ой, вы что? Только не пей. Они выпали в песок. Ты мудак, Андрей, Блядь. блядь. А чё их так много? Потому что Саша. Кирилл, покажи что-то. Покажи сердечко. Стой, давай. Давай, покажи. Будут скрылись.
Все, давай. Молодец. Катя, покажи сердечко. Покажи сердечко. Сердечко. Что это? Теперь ты. Вера, покажи сердечко. Повезло. И ты покажи сердечко. Да. Кто там еще? Саша, покажи сердечко. Сердечко, Саня. Ты что, похож? Нет, Саша, Так. ничего не пил. Молодец. И я вот так, Молодец. все. Спасаем. Можем еще сполоснуть, если хочешь. Нет, не нужно, я просто Тогда я ее просто съем. потрите. Дай мне. Давай. Может, ты не будешь есть? Буду на. Будешь, может, не будешь вот это вот есть, ладно? Ладно, Кирюш? Не, ну хозяин. Все, сиди. Нет, кушай. Ну зря. Вкусно. Теперь это живет. Оценочку. Ну, по какой шкале? 10. Ну, 7 дам. А почему не 10? Ну, потому что, знаешь, она соленая и не дожарилась. Пожарь Ну, все, вкусная. дожарь, дожарь. Не могу сейчас. Палочку я тебе дала. Не могу, слишком вкусно. Давайте собираться. Море помой. Будет соленое. Или были на нее что-то типа фанты или что-то такое. Ну, было сладкое. Ну, ребята, вот придумайте Но мы гадость. поливали сидром. Гадость придумайте. Вкусно было. Сидром поливали. Реально? Да, было вкусно. Полей вино, Катюх. Ладно.